И маленький принц возвратился к лису. Прощай, сказал лис. Вот мой секрет, он очень прост. Зорко одно лишь сердце. Самого главного глазами не увидишь. Твоя роза так дорога тебе, потому что ты отдавал ей все свои дни. Люди забыли эту истину, но ты не забывай. Ты навсегда в ответе за всех, кого приручим. На другой вечер, покончив с работой, я вернулся туда и еще издали услышал его голос. Ты найдешь мои следы на песке, и тогда жди. Сегодня ночью я туда приду. И после недолгого молчания: а у тебя хороший яд. Ты не заставишь меня долго мучиться. Я остановился. Сердце мое сжалось, но я все-таки еще не понимал. Тогда я опустил глаза, да так и подскочил. На песке, подняв голову к маленькому принцу, свернулась желтая змейка. Из тех, чей укус убивает в полминуты. Нащупывая в кармане револьвер, я бегом бросился к ней, но при звуке шагов змейка тихо заструилась по песку и скрылась меж камней. Я подхватил маленького принца. Он был белее снега. «Что это тебе вздумалось, малыш?» — воскликнул я. «Чего ради ты заводишь разговоры со змеями?» Он серьезно посмотрел на меня и обвил мою шею руками. Я услышал, как бьется его сердце, словно у подстреленной птицы. Он сказал: «Я рад, что ты нашел, в чем была беда с твоей машиной. Теперь ты можешь вернуться домой». «Откуда ты знаешь?» Я как раз собирался сказать ему, что мне удалось исправить самолет. Он не ответил. Он только сказал: «И я тоже сегодня вернусь домой, хотя это гораздо дальше и гораздо труднее». Все было как-то странно. Я крепко обнимал его, и однако мне казалось, будто он ускользает. Его затягивает бездна, и я не в силах его удержать. Я долго ждал. Он словно бы приходил в себя. «Ты напугался, малыш!» Но он тихонько засмеялся. «Сегодня вечером мне будет куда страшнее». И опять меня оледенило предчувствие непоправимой беды.
неужели? Неужели я никогда больше не услышу, как он смеется? Этот смех для меня точно родник в пустыне. Малыш, я хочу еще послушать, как ты смеешься. И он засмеялся. Ах, малыш, малыш, как я люблю, когда ты смеешься. Вот это и есть мой подарок. Как так? У каждого человека свои звезды. Одним они указывают путь. Для других это просто маленькие огоньки. Но для всех этих людей звезды немые. А у тебя будут совсем особенные звезды. Ведь там на небе будет такая звезда, где я живу, где я смеюсь. И ты услышишь, что все звезды смеются. У тебя будут звезды, которые умеют смеяться. Как будто вместо звезд я подарил тебе целую кучу смеющихся бубенцов. И он засмеялся.